Ну, в первую очередь я хочу поздравить всех болельщиков э, Кировограда, э, поздравить с окончанием чемпионата. Вот, хочу сказать огромное спасибо им за поддержку в течение всего э, весенней части и осенней части чемпионата. Поэтому им за это большое спасибо. Также хочу поблагодарить весь тренерский штаб и команду, администрацию всех, кто работал на благо команды, то, что мы действительно сделали такой маленький подвиг и снизу в турнирной таблицы поднялись, там не знаю, как сегодня. Тоже да? Ну, чуть Чернига, по-моему, не Проиграл. сыграли. да? Да. Ну, значит, мы... а 1 -1, да, на 1 -1. Да, поэтому спасибо большое. То есть я думаю, что мы этого заслужили. То есть мы работали очень много, то есть и добились того результата, который есть. По сегодняшней игре игра э, очень тяжелая, были очень тяжелые поводные условия. Ну и, скажем, э, команда Николаева сегодня очень хорошо выглядела. Я думаю, что если бы они в каждой игре выкладывались так, как выкладывались сегодня, то они бы не боролись за те места, где они сейчас находятся. А были бы где-то как минимум в середине турнирной таблицы. Но мы добились результата, забили на один мяч больше, поэтому победа была, скажем, у нас. Хотя моменты были у обоих команд. И у нашей команды, и у команды соперника Николаева. Ну, в принципе, сегодня неплохо. Можно смотреть чуть-чуть хуже, чем на выезде. Ну в то же время э, не безобразно и пытались играть во втором тайме было тяжело видно, что 10 11 человек которые есть у нас в обойме они на себе тащат практически все игры стараются ну жаль что у нас нету на замене еще ребят, которые могут выйти и помочь по разным причинам. Кого-то красная карточка, кто-то после травмы, кто-то после чемпионата области. Ну а... меня удивило, что Кироварат играл сегодня как бы вторым номером. Это было интересно и долго не мог понять, почему они как бы отсиживаются сзади и не атакуют. Наши ребята долго-долго запрягали, вроде начали как-то пытаться атаковать, но моменты были, жаль, что не забили. Хотя, в принципе, в каждой игре мы не забиваем 3-4 момента, при том всем у нас по забитым мячам Вроде бы мы, насколько я помню, на шестом месте. Но не могут наши даже нападающие, которые не реализуют вот эти моменты, они не могут еще больше забивать для того, чтобы мы не выигрывали. Потому что очень как бы, много пропускаем. Ну, в принципе, работаем. Жаль, что не можем выиграть. Я считаю, что Команда рождается после первой победы. Так у нас пока коллектив а обязательно надо выиграть, и после этого, я думаю, будет чуть полегче.